Всем добрый вечер! Сейчас я вам покажу, как делать финишное покрытие на подстаканнике. Раньше мы пользовались термосмолой для подстаканников. Сейчас вам покажу, какая ситуация начала происходить. И не только у меня. Вот, посмотрите. То есть термосмола со временем начала трескаться и отходить. Сейчас на другом покажу более вот пример такой. Более видно, да, вот я уже шлифовала, но смотрю, эта шлифовка абсолютно никак не помогает. И решила просто-напросто нагреть и снимать слой вот этой термосмолы. Поэтому, значит, пришли к такому выводу, что от термосмолы мы отказываемся и покрываем финишное покрытие густой смолой. Ну, кто как пользуется, кто и средней смолой покрывает финиш, кто жидкой, кто густой. Конкретно я покрываю подстаканники именно густой смолой, потому что она имеет более твердую такую устойчивость, более крепкую устойчивость. А подстаканники, ну, мы прекрасно понимаем, для чего они служат. И то есть это будет зависеть все-таки от, то есть густота смолы будет зависеть от изделия, на какое изделие мы покрываем. Так, первоначально, значит, я отшлифовала свои подстаканнички обычной наждачкой. Главное не уронить. Отшлифовала, вот они стали матовые. Затем, значит, обратную сторону мы должны с вами покрыть латексом. Вот таким вот латексом я пользуюсь. Он мне очень нравится. Он гипоаллергенный, его в принципе вообще применяют даже актеры, насколько я знаю. На лицо наносят вот этот латекс, поэтому он абсолютно безвредный. Я его наношу без перчаток. Он даже, знаете, как-то своего рода даже приятно как-то рукам. Вот. Я вам просто хочу показать абсолютно полностью весь процесс, как и что я делаю. Возможно, кому-то это пригодится. Вот. Затем мы ждем полного высыхания латекса. Так, продолжим. Латекс у нас затвердел, то есть он у нас продолжим. Латекс у нас высох. Дальше что мы делаем? Мы замешиваем смолу. Я, как и говорила ранее, я использую густую смолу. В пропорции 2 к 1 я ее смешиваю. Жду, когда она станет такой температуры теплого чая. И только тогда я покрываю финишное покрытие. Для чего? Нам нужно добиться с вами такого эффекта, как в виде линзы, либо купол, чтобы она стояла такой вот шапочкой. Для этого нам нужно подождать, когда смола все-таки, ну, у нас приобретет такой более теплый температуру. Раньше я, вот как показываю вам раньше, да, я вот то, что термосмолой пользовалась, да, это одно. Вот, и я также до этого, или давайте, знаете, как я вам попозже расскажу вот этот момент. Давайте, значит, сейчас приступим. Как раз у нас сейчас смола уже приобрела более такую теплую консистенцию. То есть, еще раз расскажу, я в пропорции залила, смешала, вернее, смолу в пропорции 2 к 1. Взяла я 45 грамм на 2 подстаканника приблизительно. И 2 к 1 это вышло у меня 30
30 миллиграмм смолы, 30 грамм смолы и 15 грамм отвердителя. Все, я смешала, подождала, когда она станет тепленькая. И мне очень удобно смешивать вот такой вот именно широкой палочкой. Ну вот мне вот так вот удобно. Так, начнем. Всякий случай сейчас положу салфетки. Свет поменяла, я думаю, что даже лучше стало видно. Посмотрите сейчас, как видите, то, что оно вот зашлифованное, да, вот покрытие зашлифованное, такой матовый, да, вот у нее как бы такой цвет. И сейчас вот прямо резко она прям становится прозрачная, красивая. Вот она как растекается. Финишное покрытие всегда нужно наносить, потому что оно же как бы изделие приобретает более дорогой вид. Очень красиво, когда вот именно вот такой вот линза она ложится куполом таким. И вот цвета даже вот при этом становятся такие, знаете, более яркие, что ли. Очень нравится мне, поэтому я рекомендую. Так, я разливаю полностью всю смолу, но вот смотрю, у меня с одной стороны уже хочет убежать, поэтому я ее так начинаю доводить до краев, но стараемся не переливать за края. Видите, как я ее быстренько поймала? Она хотела у меня уже куда-то навострить свои ушки. И это не удалось. Так, почему, объясняю, почему мы поверхность с вами шлифуем. Для того, чтобы была лучшая сцепка со смолой, и для того, чтобы смола у нас вот так вот не стремилась убежать за края. Ну, естественно, мы на всякий случай подстраховались, так скажем. И обратный слой мы с вами покрыли латексом. Затем, когда мы будем латекс убирать, даже если какие-то капельки попадут, мы без труда просто вместе с латексом их снимем. Видите, да, какой вообще приобретаю сразу же абсолютно другую цветовую гамму, насыщенность, и как красиво это все смотрится. Так, здесь у меня тоже, я смотрю, старается оно норовить. Все-таки, да, убежала с одной стороны. Но ничего. Ничего страшного. Там у нас есть безопасность в виде латекса. Поэтому мы это все дело потом с легкостью уберем. Мы не будем за это переживать. Так, я сейчас доделаю и покажу вам еще одну фишку. Ага, вот, видите, да, все-таки перелилась немного. Ну, видать, много я смолы сделала, и да ничего страшного. Так, сейчас чуть-чуть подсохнет. Так, знаете что, я вам хотела кое-что рассказать. Начала рассказывать и прекратила как-то свой рассказ резко. Рассказать я хотела вот о чем. Раньше именно финишное покрытие я убирала пузыри с помощью корректора. Сейчас покажу какого. Вот такого. Вот. Ой, низко не могу, извините. В итоге, что получалось у меня? У меня появлялась такая
пыленка маслянистая. Я не могла понять вообще, с чего это, откуда. Грешила то на температуру воздуха, то на влажность и тому подобное. Потом все-таки догадалась, из-за чего это, что все-таки это у меня из-за корректора. И я прекратила им вообще полностью пользоваться этим корректором. Я стала использовать просто горелку. То есть для того, чтобы убрать пузырики ненужные, некрасивые, вот, если видно хорошо, вот как они уходят, мне видно. Просто проходимся горелочкой. Еще раз повторюсь, я перестала использовать корректор. Хотя его рекомендуют именно на финишное покрытие, так как подогревает, горелка подогревает смолу, и она стекает еще больше. Но мне лучше так, чем потом абсолютно все полностью переделывать, все покрытие и заново замешивать смолу. Мне проще, вот пусть она лучше убежит. Там какие-то граммы стекут, но зато я знаю, что у меня будет идеальный купол, идеальная линза и без всякой какой-либо пленки. Так, значит, я прошлась горелкой, поубирала все пузыри. И хочу вам еще показать один лайфхак. Смотрите, на вот этом подстаканнике мне не особо нравится, как получился узор. То есть он как бы такой неровный, да? Вот, как я хочу это дело исправить. Я это перекрою камнями. У меня есть горный хрусталь, гавлит, белые камушки. И я думаю, что очень будет сочетаться тигровый глаз. Прям шикарный камень. Переливается весь прям с таким коричневым сочетанием цвета. Я думаю, будет прям отлично. Но я буду выбирать более мелкие камушки. Так и вот, именно вот на вот эту вот часть будет смотреться очень красиво. И как раз перекроет вот именно вот эту вот часть, которая не получилась. И будет прям, я думаю, прям шикарно. Вот, я начинаю в хаотичном таком порядке засыпать камни. Горный хрусталь, гавлит. Он, видите, у него крошка более мелкая. Шикарно смотрится. И тигровый глаз. Выбираю самые маленькие, мелкие, вернее, по размеру камни, для того, чтобы они более гармонично смотрелись. Потому что если они будут такие громоздкие, сами понимаете, ну, будет некрасиво. Так, вот этот вот мне хочется немножко его приблизить. Так. Где-то что-то как-то помогаю. Когда делаю, покажу вам результат. Ну вот такая вот красота у меня получилась. Я выложила камушки натуральные. Все камни натуральные. Это горный хрусталь, это гавлит, это тигровый глаз. И на мой взгляд это получилось очень гармонично, очень красиво. И рисунок у нас даже не так сильно бросается в глаза, то что он у нас как-то там съехал и как-то не получилось. Поэтому вот желаю вам творческих успехов, начинаний, продолжений. Всего вам хорошего, доброго и до новых встреч.